Украины должны быть украинские интересы. Украина должна не терять рынки СНГ и завоевывать рынки Европейского Союза. Однозначно через стандарты жизни, стандарты законодательные. То есть Европа должна быть в Украине. Но Будет это через ассоциацию с Европейским Союзом или вхождение в Европейский Союз, это уже как бы ну, просто механизмы. Но для того, чтобы обеспечить европейские стандарты жизни нашим гражданам, для этого должна работать экономика, причем работать экономика с глубокой переработкой. То есть мы не должны быть сырьевой страной, мы должны выращивать сырье и его же перерабатывать. И экспортировать готовую продукцию на те рынки, которые для нас интересны. Путь на европейский рынок сбыта нашей продукции – это путь достаточно длительный. И тот, кто из политиков заявляет, что подписав ассоциацию, мы завтра будем продавать в Европу нашу продукцию, он лукавит для того, чтобы попасть на европейский рынок, а европейское законодательство четко контролирует безопасность продуктов питания, потому что жизнь гражданина Европейского Союза ценится, ну, на мой взгляд, настолько высоко, насколько не ценится ни в какой другой стране. Поэтому безопасность продуктов питания, оно как бы выходит на первый план. Что касается группы товаров, то по металлургии, по химии, по машиностроению, наверное, там особых вопросов не будет. Будут вопросы только связанные с тем, что у нас промышленность достаточно энергозависимая и энергоемкая. Поэтому тут вопросы будут связаны чисто с конкуренцией. Наверное, себестоимость выпускаемой нашей продукции еще не совсем конкурентна с аналогами ну, как по качеству, так и по себестоимости, с аналогами европейских производителей. Что касается сельского хозяйства, я думаю, что спросом будет пользоваться продукция растеневодства и там тоже. Как бы сертификация пройдет ну, в течение года, может быть, двух, хотя наша продукция, и сейчас, э, присутствует на европейском рынке. Это и рапсы, это и кукуруза, значит, ну, вот такие позиции. Это и подсолнечное масло, выращив, переработанное с нашего подсолнечника. Э, то есть э, эта продукция уже присутствует. Что касается других видов продукции, здесь надо будет проходить определенную сертификацию, потому что европейцев интересует, где выращено, как выращено, где хранится и как производится транспортировка на конечные рынки сбыта. И здесь надо будет наводить порядок. Первый продукт сертификацию те, которые компании, которые имеют для этого финансовый потенциал. Потому что пройти сертификацию ⁇ это не дешевое удовольствие. И рассчитывать в данном случае на государство сейчас не приходится. Поэтому, скорее всего, это крупные, интегрально выстроенные аграрные компании, плюс агрохолдинги, которые могут себе это позволить. Средние крестьянские хозяйства, фермерские хозяйства этот процесс затянется, наверное, надолго, или же они будут работать через каких-то посредников на Украине с последующим экспортом. Что касается продукции животноводства, я думаю, что, ну, на мой взгляд, это или нереально вообще, потому что Европа не только защищает инструментами сертификации, и ветеринарными службами свой рынок. Но потому что в Европе происходит перепроизводство, перепроизводство мяса и молока. Поэтому я не думаю, что нас там рады видеть на этом рынке. Поэтому здесь будут включены максимум бюрократические механизмы европейских чиновников для того, чтобы этот процесс затянулся на 10 и более лет. Плюс к, к тому мы даем еще и повод, потому что проследить от коровы до прилавка движение нашего товара от производства молока, переработки, хранения, транспортировки и тому, на данный момент сейчас не представляется возможным, потому что если взять по классу экстра молоко, то у нас его максимум 5%, то, которое отвечает по микробиологии, по соматике, европейским нормам. Все остальное молоко, где-то процентов 30-40, это первый-второй класс. И остальное это не сортовое молоко, производство, то, которое производит население на своих домашних подворьях. То, которое в принципе в Европе даже не подлежит переработке. Поэтому, с одной стороны, мы сталкиваемся с социальными вопросами, как отказаться от приема молока у населения, не предоставив населению альтернативу, то бишь рабочие места. И второе, это данное молоко, оно не будет иметь перспективы, переработанное молоко не будет иметь перспективы на европейский рынок, потому что мы не докажем ни происхождения, ни... Ветеринарные моменты, непорядки, как ведутся прививки и т.д. и, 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 и т.п. Я считаю, что государство все-таки должно включить инструменты серьезной поддержки сельского хозяйства, потому что... Кабинет министров хочет сделать из Украины вторую страну в мире, которая платит, ну, сельскохозяйственные предприятия платят налоги на общем основании. Первая страна это Аргентина, которая в преддефолтном состоянии под требованием МВФ ушла от фиксованного податка и перевела сельхозпредприятия на общую систему налогообложения. Сейчас пытаются с 2016 года перевести и наши аграрные предприятия при этом делают большую ошибку. Ни в каком нет прецедентов в мире, ни в Европе, ни в Азии, ни на Ближнем Востоке где сельхозпредприятия платили бы налоги по полной шкале. Они все имеют государственную поддержку, они в случае обвала рынков имеют интервенционную поддержку со стороны госрезервов там или ну, в виде государственных закупок со стороны государства. И задача государства заключается в том, чтобы поддержать аграрного производителя для того, чтобы масло не стоило 200 гривен, ну это так, если перевести аналогию, а мясо не стоило 300 гривен, а хлеб не стоил 50 гривен. Поэтому для выравнивания цен на прилавке вот и существует такая система государственной поддержки. Поэтому как бы это государство должно решить. И второе, мы не должны упускать рынки... Более интересные и не требующие такой э, сложной сертификации ⁇ это рынки Ближнего Востока. То есть страны Аравийского полуострова, богатые страны, э, нефтедобывающий регион, потому что еще пять лет назад ездила наша делегация в Саудовскую Аравию, и требование только было э, сертифицировать по мусульманским законам ту продукцию. Они готовы потреблять и крупы, они готовы потреблять и мясо, они готовы потреблять и наши молочные продукты в виде сырных продуктов. Просто никто не занимается. Второй рынок, очень интересный для нас, это Китай, им тоже надо заниматься. До сих пор еще не подписан ветеринарный сертификат с Китаем. Его пять лет не могут найти крайнего, кто его подпишет. Вот вот он там выходит на финишную прямую. А Китай это, ну, это глобальный рынок. Там живет порядка пятой населения всего мира, и китайский рынок, он более, на мой взгляд, перспективный, потому что почему-то и Европа, и Америка борются за эти рынки. А мы почему-то панацею нашли, что наш товар пойдет в Европейский Союз. И так как меняют правила у нас постоянно, и даже в этом бюджетном году уже поменяли два раза правила, с точки зрения и пенсионных законов, и разных нововведений. Хотя бизнес европейский, куда мы стремимся, там правила стабильные. И пример, допустим, того же Сингапура, который мы восхищаемся, там 20 лет объявили правила с точки зрения фискальных э, законов и не меняли их, дали определенные стабильные э, условия бизнеса, они знали, что они работают э, как в этом году, так и через 20 лет будут работать в одинаковых условиях. То есть бизнес может планировать. Но, наверное, они не настолько интеллектуалы и не, и, и не настолько э, предприимчивые и мобильные, как украинцы, которые умудряются выживать. Э, Вопреки тому, что государство не только поддерживает, а зачастую мешает. Поэтому я являюсь оптимистом. Но молочная переработка сейчас испытывает ну, такие достаточно непростые и сложные моменты. Во-первых, обнищал внутренний рынок: те мероприятия, та регуляция, которые производил Национальный банк и привели к, в четыре раза. Девальвации доллара они же сказались и на обнищание населения. Соответственно, потребительское настроение значительно упали. То есть внутренний рынок подсел. Рынки третьих стран, так как для нас был базовый рынок это СНГ, ну, в первую очередь Россия, Казахстан, ну и там и другие страны СНГ. Мы сейчас опять возвращаемся на рынки Северной Африки, там Ближнего Востока, Юго-Восточной Азии, на которых мы ранее были, ранее присутствовали, но с которых мы ушли. Соответственно, мы там опять стали в очередь с конца, а тот, кто стоит с конца, у него цены самые низкие. Поэтому этот период надо пережить. Плюс вот эти инфляционные процессы, которые в государстве, когда сегодня дизель там, допустим, за 30, а завтра он там за 22, он не добавляет стабильности, потому что как формировать цены. Плюс опять же стоит вопрос бюджета наполнения державного бюджета о возмещении НДС, а это опять же в структуре экономики предприятий при экспортеров возмещение НДС имеет, ну, это, это, 20 процентов недополученных денег или денег, которые ну, ты вовремя не получишь. Но при этом я считаю, что ну, на, на, примере Куликовского молокозавода в 2014 году рост промпроизводства производства где-то к 2013 году где-то порядка 10 процентов. По первому кварталу значит, тоже идет рост. Сказать это, что это связано с улучшением какого-то климата, я не могу сказать. Это просто связано с тем, что за счет мобильности и более гибкой маркетинговой политикой мы занимаем чьи-то места в объеме продаж, Завод хорошо представлен сейчас в Чернигове и в области, представлен во всех сетях, продукция пользуется спросом. Мы потеснили Галычину, мы потеснили тот же Яготин, значит, где-то мы потеснили и Милкиленд, делим с ним прилавки. То есть за счет того, что мы заняли чьи-то места, за счет этого ну, предприятие показало динамику. Но если взять общий объем продаж молокопродуктов по Черниговской области, ну, розничных продаж молочных продуктов, то тут явно там процентов 15 идет вниз. То, чему хвалится кабинет министров, что мы там вот то-то -то сделали, но мы не будем повышать заработную плату, я думаю, что это их большой минус. Если вы хотите поднять производство, вы должны вначале вернуть внутренний рынок потреблений и потом уже дополнять его экспортной реализацией. Поэтому у людей должны быть деньги, они должны покупать. Если идут инфляционные процессы на основные товары потребления, то должна быть четко за ним следовать индексация зарплаты. За счет чего вы это сделаете? Ну вам, ну, я думаю, что Кабинету министров надо просто разложить. Есть департаменты ну, Министерства экономики, там, Министерство финансов. Я думаю, что есть за счет чего, потому что ведь курс с 8 до 30, это же, наверное, денежная масса, которая э, появилась на рынке. Ну, значит, часть этой денежной массы надо было отдать людям в виде увеличения заработной платы.